ремонтируются. Буквально по крупицам собрать останки – задача, которой в объединении занимаются профессионально. Поисковики показывают президенту, как здесь учат вести работы на полях сражений. Они работают с раскопками времен Великой Отечественной, применяя современные технологии. Наверное, крайняя экспедиция у нас была в августе. Выезжали в Республику Беларусь. Там тоже как раз таки были такие работы. Только в прошлом году поисковики нашли останки 437 советских воинов. Найденные реликвии они выставляют и в своем музее. Письма советских солдат, медальоны, предметы той поры. 1981 год филологи пошли по следам Мусы-Джалиля. Вот. Это настоящие шрифты с землянки Мусы-Джалиля. У них 1000 лошадей, то есть они есть разные двигатели. Гордость Отечества – воссоздаваемый бомбардировщик П-2. Один из главных героев войны и одна из известных моделей, которую производила казанская авиация. Например, таким был один из его двигателей, когда только выходил из Казанского завода. Учитывая, что все его части были на реальных пешках, участвовавших в Великую Отечественную, можно представить, сколько сил и времени уходит на то, чтобы вернуть их к такому первозданному виду. Стойки шасси от самолета Героя Советского Союза Анохина. На конструкции отчетливо видны повреждения именно тех лет. Какие-то следы оставили вражеские снаряды, что-то повредило время. Вот боевое повреждение при падении самолета, которое он получил, это все оставлено. Цель поисковиков – воссоздать настоящий П-2 из оригинальных запчастей. Ведь хотя в Казани было выпущено больше 10 000 экземпляров, в Татарстане не сохранилось ни одного. Все детали поисковики нашли в экспедициях. Как говорится, не будем загадывать. Мы сейчас запланированы экспедиция в этом году пока у нас под угрозой, скажем так, в связи с общей ситуацией. Поэтому мы сейчас в основном работаем над центропланом. Это самая главная несущая конструкция самолета. Уже восстановлены 2 мотора, рамы и стойки шасси. Их особенность, что они из частей реальных боевых машин. Десятки П-2 лежали в болотах и под землей, пока их не достали и не привезли в Казань. Даже вот маленького какого-то элемента, если мы используем в нашем проекте с боевого самолета, то про этот экипаж, про судьбы этих людей, выживших в том числе, погибших в годы войны, мы все это рассказываем. В каких условиях мы работаем, все члены экипажа, которых мы устанавливаем. Об этом написано в книге, которую поисковики выпустили в прошлом году. Первый том показали Рустаму Миниханову. Планы на будущее выпустить 2 и 3, где отразить сотни судеб, связанных с легендой. Рамиль Шайдуллин, Ринат Сафин, ТНВ, Казань. Авыр һәм мөмкин кадәр илә булу соралган вакытта ТНВ телеканалы тамашачыларга яраткан фильмын кабат карау мөмкинлеген бирә. Хәзер "Синең күзләр" фильмы ТНВ.ру сайтында бар. Бу көннәрдә өйдә булыйк. Все новости дня, выпуски программы «Новости Татарстана», программы и фильмы на сайте tnv.ru и на YouTube-канале ТНВ. Подписывайтесь.